Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. О чем беседуем, что че не спим, что беспокоит? Любой вопрос задавайте, Слушаю. что и обсудим. Все, обсудим. Есть ли жизнь на Марсе? Не знаю, без понятия. Не, не интересно тебе? Давай ты теперь задавай. А у меня же вопросов нету, Кассиана. Ну я тебе вопрос задал, Кассиана, а что ты с собой ходишь в русскую турлетку? Куда захожу? Как -от? Русскую рулетку, зачем ты заходишь? Это украинская чат рулетка. Да что, да кто создал эту рулетку у вас интересную? Украинцы, из Харковской области. Фамилия, фамилию назови, фамилию назови, где мы почитаете? Служ, служба безопасности Украины, подразделение А, СБУ, да, да, да. Да херует, не сёргивай. Никогда ничего не создавал, коллекция никогда не нет, создает. За 30 лет вы ничего не создали, понимаете? Даже, даже песни, даже песни... Слушай, вот... тут. Даже песни, мангрия которые мангрия там народные, вы переименовываете, какое-то слово вставляете одно, западло просто, таблет, просто, таблет, просто таблет. песни переименовывайте, якобы ваши, у вас ничего не создано. Раньше была держава в вот, иголки до да, Космический отрасль, затысли, вы все по поки... Николаевские бежит, верфи, Мотор бежит, Сич, не убегаете, Антонов. не получится? Сейчас и смотрим, давай, назови. Где давай. зарегистрирован? С какой самолет вы, Какой самолет видеочат.ру. Заходи смотри. Какой самолет вы выпустил? Говори. Эга и на тему. Мы сперва закроем первую тему, чтобы ты не выглядел. Пиз. А вы тема какая? Какая тема но? Тема, где зарегистрирована чат? Рулетка. Видеочат.ру. точка ком. Давай смотри. А ну? Давай, Чат рулетка, кто создал? Запускаю. <связь> Приветствую вас. Безопасность, Подожди, чат, подожди. Вопрос другой. Кто создал? Пацан, я знаю, что Спитера создал. Пацан Спитера, русская рулетка. Русская рулетка, не украинская рулетка. Видео -чат, <связь> ручка, чат. Ты мне задаешь вопрос. Что я здесь <связь> делаю а мы с тобой сейчас находимся нет, на ресурсе видеочат.ру. Если Ванька, ищи. Пацан сказал, пацан сделал. Ты сказал фразу, и ты должен доказать это. Показывай ты мне, понимаешь? Показывай. Я найду свое а ты свое. Я нет, ты сказал, слушай. Не при... ты, ты ты. Не Мужик, ты докажи, что ты. Не ты докажи, что я ты жду, сказал. Когда ты предоставишь факты. Давай, а, по, а почему? Не, слушай, ты тему дал же? Тему дал, что это не так, я да? Еще ты раз, должен доказать. Ты мне. начал разговор с того, что я сижу на российской рулетке. Но ты этого не можешь подтвердить. Пять минут прошло. Ищем, ищем. Русская рулетка, это немножко... Ты что, то, что ру, русский сад связан? Немножко по-другому вопрос надо задавать, подожди. Это совсем по-другому, да, подожди. чат ру, чат, чат, русская рулетка, чат. Так, ютуб. YouTube. Ютуб. YouTube. Чат-рулетка. Чат-рулетка зарегистрирована. На Артема Проживает в городе Киеве. Гражданство. Украинское. Номер телефона. Его ФОПа. Доступен в интернете. Факс. Доступен в интернете. Имейл. Доступен в интернете. Владеет следующими э, этими э, рулетками. Видеочат ру Это на которой мы общаемся. Подожди, .ru. пока я ищу, пока я ищу. О, а мать. почему, слушай, рус... Не, подожди, я сейчас ищу, я найду тебе. А почему на русском языке? Потому что у нас не запрещают общаться на украинском языке. Не, подожди, подожди. Если ваш это ваш Обращаемся ваш ваша платформа, тимник, да? Плет, ваша платформа, рулет, у вас запрещено русский язык. Подожди. Даже по-простому. У вас запрещен украинский русский язык. От вопросика. Ищем, где же и кто ее с России создал? Почему вы почему вы уходим, на русском языке выходите говорите? Это же ваше У вас запрещено на публично говорить на русском языке. Не переводите. У вас запрещено на русском языке вещать. Это ваш закон, у вас закон вышел. И вдруг вы выходите, допустим, если украинская рулетка, как бы, да? да? Ищи, а что на русском говорить-то? Что говорить на русском языке? Я тебе вопрос задаю. У Почему? У нас по закону не запрещено. По закону. Запрещено не запрещено вещать на русском языке. Не запрещено. Все, короче, на телевидении, может, надо вам на русском разговаривать, да? На телевидении, если ты, я с тобой сейчас общаюсь в чат рулетке. Что ты несешь? Ищи, У вас давай. на канал Центральный канал должны говорить на русском языке, правильно? Подтверждай. Мы на Украине говорим на русском языке. Что? Все каналы, ты на русском. послушай, а, я даже хочу. Давай тихо, тихо, говори. Я не буду именно. Мы с Украины вещаем всегда на всех каналах на русском языке. Это правильно сделано. Говори, повтори слова мои. Правильно что на русском мы общаемся. Общаемся на все каналы, там По на русском говорить. Тыщи, говори. ищи, давай. Ну повтори, ищи, ну повтори, так и слышали. У вас на закон... Украины в государственном языке. Вот. Предприятие, государственные учреждения, сфера обслуж... Обслуж... обслуживания должна обслуживать клиентов на украинском языке. Если клиент не знает украинского языка, он может попросить обслуживающий персонал перейти на любой из языков, которые знает клиент и персонал. Вот так вот четко и написано в законе. Да. А ты мне ищи, давай, давай. На русском языке можно говорить. Ты мне нашел? На центральный мой? канал. На центральных каналах. На центральных, центральных каналах, каналах Украины. Надо говорить на каком языке. Этих могут общаться на любом языке. Но на ведущие, русском языке. Ведущие должны выполнять закон и общаться на государственном языке. Ищи давай мне. Ищи. Ну что там? На государственном языке. А Алексей, создатель чат рулетки. Откуда? Андрей. Он? Откуда он? Ростов. Отлично. Давай я давай, давай эту информацию найду. А ну дай мне, дай мне эту информацию. Ну? Сейчас, подожди. Давай, давай, давай. Ну, я зайду, открою, давай. давай, давай, давай. Не, подожди, подожди. Ты мне не дашь сказать, что у вас привычка такой, допустим, да, вот перебивает, там что-то такое, да. Ну ты блогер, я понял, ты блогер, ты пишешь, да, а я не блог, я не подготовлен, да. Я просто человек обыденный. Я, да. я уважаю, просто, разобрать. мне удивительно, я не удивитель, да, я... это русская рулетка доходит а нам у тебя... Основание. Нет, слушай, вы русский это... Это язык как... да? Почему а ты говоришь на русском языке, скажи? Это Основание. язык как... Почему вы ты на русском Украины. говоришь? Зарегистрирован домен в в городе Киев, Ванечка. Откройте маленький секрет, я тебе уже дают. эфир Почему ты, ты на говоришь на русском языке, скажи? Это ваша платформа, это ты говоришь, да? Это, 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 Украин создал, нет, да? Потому, что в Почему это в ваша крышу платформа? Крышу Почему крышу, ты на русском говоришь, скажи? На, на, языке Почему? Потому что в Украине не запрещено общаться на да, русском языке. Так как я являюсь гражданским лицом, я сейчас не нахожусь так, на русском хорошо, на хорошо. Сейчас ты на весь, на всю страну скажешь. Слушай, не, хорошо, я понял. Понял. Теперь ты говоришь... Который я знаю. Хорошо, теперь ты говоришь, после... Я, я заявляю, что в Украине... Я говорю, общаться могу на русском языке, в общественных местах, на телевидении. Все, повтори, слова мои. Я как Я, я, я на, хочу говорить на русском Правда языке. Я, я хочу язык. говорить. Я как гражданское лицо, которое не занимает никакой должности в свое свободное время от работы, могу общаться на любом языке, на русском, французском, английском, на общественных каналах. Повторяю, на, общественных на общественных каналах, каналах если На, на общественных каналах. Язык, на русском английский. языке. Могу На русском языке. Могу в магазине говорить. на русском языке. Везде. Нет, ты, себе приговор... ты себе подписал приговор. Короче, да. Закажу, Открываем допустим, закажу. Зубом. Дайте мне, девушка, дайте мне сигарету, да? А там говорят, слушай, а ты что на русском говоришь? Это где-то это язык не положено закон, на общественном месте говорить. На общественном месте говорить, понимаешь? Все, Открываю все. закон. И читаю же в законе о языках, о государственном языке Украины четко написано, где используется государственный язык украинский. И кто должен иметь обязательство подчиняться этому закону? Если бы я сейчас работал на телевидении, мое обязательство вести программу на государственном языке. Но если я прихожу туда как э, этот, бог ты, не клиент, а собеседник, вот, то есть меня запросили. Если я не знаю украинский язык, я могу свободно общаться на русском языке. Это не запрещено. Ты можешь... Ты слышишь меня или нет все что, что как называется что, что? его рулетка ру, рулетка чат рулетка сейчас я общаюсь где видео чат, ру, ты сейчас чат что? какой ты, видео -чат, ты на какой рулетке сейчас видео -чат, ру. Это чат, ру. да ру это домен, не, не, не украинская ру не а русская рулетка. ру ру Сейчас ру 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 в Украине. Разработчик, гражданин Украины. Я я уже дал имя и фамилию. Я тебе назвал... Я языке. Ты вышел на украинскую платформу, Ван, а ты уж да. на русском языке, блин. Ты, Это русская рулетка, создатель русской рулетки. Ответил, как работает Чат рулетка закон. ру. Ты когда запишешь, допустим, в этом, допустим, когда ты запишешь вот, от, скачать Прочти откуда, да? Вот здесь ну, там, написано, допустим, да, Гугл. Google, Google, Прочти, допустим, Украина, руле знак. Украина. Чат, рулетка Проч... ру. Прочти полностью. Чат рулетка ру. Точка ком. Точка ру. Что ты, слабо что ли? А ну покажи. ру. А как тебе показать? А на Твое лицо что показать? ты посмотри на свое лицо. покажи. А зачем? А зачем? Не, не. Слушай, я показал память, памяти, которые... Досить часто вы могли чути и, мабуть, чуете зараз про то, что в Украине начебто заворонили російську мову. От, увесь час про це говорять російські ЗМІ, російський президент, росіяни про це всюди пишуть, про це нагадують боти. От. І про це думають також деякі українці, що це дійсно правда. Е, відповідаю: всі ці росіяни посилаються на закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, закон від 2019 року. Котрий був підписаний президентом України на той час Петром Порошенком. Так от перейдемо відразу до фактів. Дивіться, в цьому документі по пошуку ключових слів можна знайти якесь заборонене слово. Тобто, наприклад, якщо в цьому документі наприклад, заборонена російська мова, то ми просто так і пишемо: слово забо... Ронили. Звичайно, що такого слова якби, немає в цьому документі, тому ми можемо скоротити і впишемо ось просто забор. І тут єдина заборона, яка є, це книжкове видання, видано до 1 січня 2023 року, крім видань, які, розповсюдження яких заборонено відповідно до закону України про видавничу справу. І тут йде е, річ не про книги російською мовою або книги про. Е, Книги російських авторів Айде, тут закон саме про те, що деякі книги, як і в будь-якій країні світу, авторів, котрі заборонені у світі, не можна в Україні видавати. Не буду вам приводити приклади, але я думаю, ви розумієте, що це за книги. От, по всьому світі досить велика кількість різних книг, які дійсно заборонені. От, ну, і вони жодного відношення не мають до російських. Далі, можливо, щось заборонили русське, Тож і впишемо з вами: русський. Нема нічого. Тому і шукать, в принципі, немає також нічого. Но можемо писати російський. І в російському. Що тут написано? Книжкове видання видано за замовленням органів державної влади України в інтересах національної безпеки, відсічі російської агенції, Проти України і не підлягає продажу чи поширенню, в інший спосіб, через мережу Книгорозповсюдження в Україні. І знову ж таки тут немає жодної інформації про те, що в Україні заборонили щось російське. От, як не дивно. От, звичайно, що якщо ви будете шукати в цьому документі ще щось, я навіть можу скоротити до роз, От, ми можемо з вами побачити, що тут немає нічого про Росію, російське про заборону. От. Нагадаю кожному з вас, що ось цей закон створений для того, щоб в Україні нормально функціонувала українська, тобто державна мова в сферах обслуговування в державних установах і в інших якихось державних підприємствах і так далі. Суть закону, щоб кожна людина. Виконувала цей закон, як і інші закони, які ми виконуємо протягом дня. Дивіться, приведу вам маленький приклад, що коли ви приходите в магазин, вас повинні обслуговувати державною мовою, українською, як в будь-якій іншій країні, от, в Польщі, Польською, у Франції французькою і так далі. Так от, ви, як клієнт, можете спілкуватися російською, англійською чи французькою. Головне, щоб вас розумів продавець. Натомість ви також можете попросити продавця перейти, наприклад, на ту ж саму російську мову, там або на англійську, там запитати do you speak English?». Якщо ви не розумієте, наприклад, українську мову. Це досить часто відбувається за кордоном, коли ви там приїжджаєте в ту ж саму Польщу, або приїжджаєте Францію, там не знаєте французької мови, от, або не знаєте там в Польщі польської мови. Можете звичайно, що попросити там перейти на англійську, «Do you speak English?». якщо людина. Знає англійську, то, звичайно, що в неї законне право відповідати вам англійською. І так само діє закон в Україні. Так само відбувається в державних установах. Всі державні установи повинні обслуговувати державною мовою. Коли ви приходите в державну установу, можете спілкуватися любою мовою, а головне, щоб вас розуміли. От, і головне, щоб ви розуміли. От. І, в принципі, фіналочка, про яку можна поговорити, це те ж саме телебачення державне в Україні. Ведучий повинен виконувати закон України, мовити державною мовою, тобто українською. Ви, як, наприклад, гість можете спілкуватися також російською. Я досить багато раз бачив, і по сьогоднішній день, як приходять, наприклад, якісь там е політики або не політики, гості. Там, з Грузії чи з Арменії, вони українською не знають, але вони розмовляють російською. І їм ніхто не забороняє цього. Так само, як ніхто вам не забороняє спілкуватися на вулиці російською мовою. Дома. Так само, як вам ніхто не забороняє спілкуватися там в школі і так далі. От, тому відразу кажу, що цей закон не про заборону російської мови, а про забезпечення функціонування української мови як державної. Підписуйтесь на канал. Пишите в комментариях, что вы думаете на рынок этого закону. Всем пока, всем до встречи.